Амалия, кажется, не поняла, что вообще происходит, почему она еще не родила, к ней кто-то присасывается. Но, видимо, у нее появилось молоко, и они это чувствуют. Ну, это нормально, как бы, что у кошки и у людей так бывает, что заранее появляется молоко. Так что, видите, к сингапурке они не лезли к сиськам, а тут они начали лезть. Я такая, ну ладно. В целом, я не переживаю по этому поводу, потому что уже можно лезть, у нее нормальный срок. Из-за того, что ее будут сосать, она раньше не родит уже. А зато для будущих малышей он сразу подготовит нормальную лактацию. Полегче им будет. Ну, уже был такой опыт у меня и с Барби, и с Мелиссой, другие котята присасывались, поэтому ничего страшного. Ты какой, смотри, а? Ты какой? Нашел куда, да? Ты в шоке? Я тоже. Так прикольно, котенок еще в пузыре рождается. Как он выкарабкивается оттуда. Девочка идет. У нас первый мальчик. Рыженький. Он девочка на пузыре. Ну давай, протыкай свой пузырь. Черепашечка, красотка. Все, проткнула. Сейчас я помогу, уберу слизь. Чтобы она первый вдох сделала. Снимает пузырь. Умничка какая. У меня в этот раз не очень получается снимать процесс, потому что ребенок практически на руках все время. Пока сейчас нет его. Вот парниша у нас. Он на самом деле второй, не первый. Насчет первой я даже показывать здесь не стала, потому что такое не пропустит видеоресурсы. Я потом как-нибудь в каких-нибудь других ресурсах выложу. Как бывает, к сожалению. Вот. А это у нас девочка, с ней все хорошо, и с мальчиком все хорошо, ровненькие, красивенькие. Черепашка девочка. Кто пропустил или не знает, как определять, в данной комбинации пары, то есть у нас бегемот, он черный, Амалия, она красная, соответственно, девочки все будут черепахи, мальчики будут, как она, красные. Поэтому сейчас у нас мальчик и девочка, давай. Очень чистоплотная кошка, она сразу, как только одну кусонку рожает, ей нужно пеленку менять, она прям начинает копать, смотреть, что там. Эпопея у нас уже длится с 3 часов ночи, сейчас у нас 7:55. К сожалению, с ней не обошлось без окситоцина. Вот. Но она первородка, пока вообще не понимает, что происходит, поэтому вполне позволительно для первого раза, ничего страшного. Пока все хорошо. То есть в какой-то момент я даже подумала, что мы будем собираться ехать в клинику, но все пошло-поехало. Уже вот 2 котеночка. Ну, вроде начала соображать, начала их вылизывать, потому что, когда они из нее вылезают, у нее просто глаза по 5 копеек, она не понимает, что делать, она не вылизывает их. А котят для чего нужно вылизывать, когда они вылезают? Так же, как если вы смотрели когда-нибудь, как рождаются дети, их тоже трут по спинке и все остальное. Это стимулирует первый вздох, первое дыхание, чтобы делали первый вдох. Потому что до этого, что люди, что котята, они дышат через пуповину. Когда они появляются, соответственно, на воздух, должен произойти первый вдох. То есть через пуповину они перестают дышать. Ну, какое-то количество кислорода, конечно, поступает, но очень маленькое уже. Поэтому хорошим должна кошка их вылизывать, тем самым стимулировать. Ну, либо вот я их обтираю. Все пытаюсь показать, как по ней прям очень классно видно, как у нее идут переливы молока и схватки. Она дышит с открытым ртом. То есть у нее это явно сейчас там не сколько схватки, сколько идут переливы, потому что они активно сосут. Она прям периодически открывает рот. Хотя в других родах, у других кошек я показывала, как схватки таким образом обычно идут. И у Рыси тоже. Но здесь прям видно, что по-другому. Ну, судя по твоему животику, там что-то еще есть. Просто мать года. Ой, у него прикольно, смотрите, мордашка какая высветленная.
Сам ярко-красная, мордашка высокиная. Мать, а ничего то, что твои дети там это пищат? Она, видите ли, на камин залипает. Типа все, родила, дальше они сами разберутся. Загорает. Еще, говорит, каминчик. И тепло от окошка. И шерсть от фроста. Просто появилась лежанка. Ну, вообще кайф, скажи. Брат только приставучий. Кошка, ты помнишь, что у тебя как бы роды? И мне кажется, они еще не закончены. Ну, как минимум, ты мне должна 2 последа. И, судя по животу, они еще вообще не закончены. Еще один пацанчик. Маленький нос. Так, у нас там, кажется, еще лезет котенок. А вот последов мне до сих пор 2 не хватает. Давай, да. Активная девчонка такая. А они все девчонки? Нет, она одна пока девочка. Посмотрим, кто там. Она еще рожает? Да, вроде да. Я бы хотела последа, конечно, но она, по-моему, собралась еще родить. Каких последок? Послед, плаценту. Да. Слабенький, конечно, у нее совсем потуги и схватки. Поэтому подолгу все очень. Наверное, это у меня самая долгая кошка. Судя просто по силе потуги, то там котенок. Нет, потому что послед обычно так легко выходит, и он быстро, а тут, по-моему, пузырек идет. А как они ей помогают? Они сосут ее, и это стимулирует матку. И так легче рожать? Ну, и так легче стимулировать. И ей так удобнее все делать? Да я не думаю, что ей удобно. Роды вообще не очень удобная штука. Это уж точно. А что у нее там? Там что-то есть. Угу, Там котенок. Да? Да, я видела. Пузырик какой-то. Какой-то пузырик черный почти. Да. У нее очень потуги, она их бросает, как бы. То есть она не тянет дальше, она бросает их. И долго все это дело идет. Ну, сейчас чуть осталось. Да. Благо, хоть тянуть их не Ей надо. помочь? Ну, не надо, пусть она сама. Как думаешь, ты ему или ей будешь помогать дышать? Я думаю, что она сама справится. Сейчас мамочка постарается чуть-чуть. Смотри, они ее сосут, ей хорошо. Просто лежит. Да, у нее очень сильный сегодня прилив произошел, как роды начались. Прям вся комочками стоит, поэтому надо рассасывать. Смотри, как он мамочку успокаивает. Да. Не подполз. Так, там с другой стороны хихи, гудись. Давай. Да, там что-то было, мама. Да, ну это часто такого первородящих кошек. Бывает и не у первородящих, вот туда-сюда ходят. Кстати говоря, у людей тоже первородящих туда-сюда может головка ходить. Ну давай. Ты сможешь. Шмаль. Ты ж такая красивая кошка. Такая умничка. Это котята ей помогает, а так бы она уже давно пищала. А почему она так все терпит, лежит спокойно? Ну а что ей еще остается? Она правильно делает. От того, что она будет кричать, легче точно не станет. Ну и так легче не станет. Мама, смотри, малыш. Это, помню, малыш. Еще. Ну что посмотрим?
Пузырик? Нет, не надо трогать пузырик.